Слава Иисусу Христу, добрый ранок, друзья, Христос воскрес! Вот прямо истину, сейчас, да, воистину воскрес, истину, да. прямо сейчас мы находимся в замечательном месте Церкви Благовеста в Артемовке. Вот именно здесь, на этой территории находились русские войска, но слава Богу, что в данный момент Здесь украинская земля святая, благословенная. У нас здесь вот встреча, региональная встреча. Пастора, служители Чугуевского региона находятся вместе, и мы, конечно, ради ему, что Бог. Так добры по отношению к нам. Прямо Аминь. прямо за меня Аминь. пастор Анатолий, вот здесь пастор по местной церкви, в их дом доме находимся. Артемовка, он чуть-чуть расскажет, потому что он находился в оккупации, расскажет, как ему было хорошо или плохо. И, конечно, он будет радоваться, что сейчас уже свобода. Я так надеюсь, что, что здесь украинская земля. Аминь. С левой стороны пастор Игорь, дорогой наш, с великого Брука. Он также наконец в оккупации, там второй день мы после, после э, того, как освободилась, приехали, он тогда был чуть-чуть, ну знаете, мягко сказано, испуганный, но, но сейчас полон жизни, радости, mm -hmm. потому что э, в это время уже в свободной Украине, в свободной территории мы покрестили много людей в церкви, но сейчас чуть-чуть страшновато, там бомбят еще, бурлок, чуть-чуть да? бомбят. Ну что то так молчишь, что скажем бомбят там, или бомбят. Но, но мы верим, что дуже скоро будет парамон. и, конечно, об этом молимся, ждем. И прямо сейчас мы будем молиться. Вот пастор наш дорогой Анатолий Маколаевич с церкви Деньги, церковь Слова Веры. Слово Жизнь, выбачьтесь. Но слово если там жизнь и вера, да? Так что помолиться, вместе мы будем поддерживать молитву. Господи, отец небесный, за небо, что Дорогой, Хвала. Мы так благодарны, что сегодня можем обратиться, что сегодня можем направить свои мысли, что сегодня Господи может направить свои желания. Ту стражду, который нас сегодня приводит. Ты благослови нас, Господи, сегодня, здесь собравшись на этом месте, Господи, утверждать Твою милость и истину, которая приведет нас к тому, чтобы мы всегда и во всем были верны Тебе, к Тебе, Господи. Ты благослови, потому что это место есть благословение. Потому что это место есть Украина. Потому что а там место. Слава. Есть Божья сила, сфера и действие Господь. Мы благодарны, что в этом поселке есть церковь, Господи. И во время Господь тяжелого такого обстоятельства церковь помогает найти ту истинную ту дорогу, по которому нужно идти. А дорога есть ты. Господь, Аминь. потому что мы идем по ней, Владыка Неба. Ты благослови, благослови и укрепи благослови, наши благослови. служения, которые происходят в этом регионе, И, Отец, и Бесли, дай силы, чтобы противостоять дай, всякой дьявольской твердыне. Мы отдаем благослови. все в руки Твои, Господь, чтобы Ты вел, наполнял дай, и укреплял нас каждого, в отдельности да, и в совокупности и в всей церкви. А тебе за все слава, тебе за все хвала. Богу вечному, чудному и живому, Отцу Сыну и Святому Духу. Аминь. А а Друзья, вы видите, пастор Степан Антонович держит гитару, помимо того, что он является пастором, он является и певцом. А Это у него хорошая песня. Какой песня Степан Антонович приготовил? Я думаю, закликаю всіх, щоб ми в ці дні, торжественні дні, світлі дні. хочеться сказати: Христос Воскрес! Бістину Воскрес! Дуже чудово прекрасно. Ми об этом говоримо, проповідаємо згода в год, з покоління в покоління. Ці слова звучать у Воскресенні нашого Господа Ісуса Христа. Я хочу заспівати цю пісню, що дійсно... Это правда, это факт, это евангельское событие, о котором мы говорим, что Христос воскрес. И для, для нас это очень большое свято, аминьеда. Аминь. И мы сегодня, собраны в этом Чугуевском районе, в село Темика, можем прославить вместе Аминь. с братами, чудовыми пастерами. Аминь. Сегодня прославить нашего Господа Бога Иисуса Христа. Жили я жизнью греховной? Жил я жизнью греховной, И Бога я не искал. Как на планете огромной, Иисус, Он меня видел и знал. Просто Он земного Иисус, Он так людей возлюбил. Любви согреша. Jesus. Oh, как брат Анатолий, брат Игорь по Наши расскажет чуть, как они находились в оккупации. Прямо с правой стороны вот меня, с левой стороны от вас, брат наш Константин, он является служителем отепесенной за церковь Зарожной, недалеко от Чугуева и недалеко от этой местности, где мы находимся. Там двигались войска и не зашли в зарожную очень много прилетов было. И буквально недавно мы там открыли церковь. Константин, расскажи так буквально в двух словах твои переживания, радостью делись. Насколько ты рад, что там церковь Иисуса Христа находится, и как ты долго молился, чтобы там церковь была. Доброе утро, братья и сестры. Доброе да, действительно и действительно произошло чудо. В это тяжелое время у нас в стране идет война, разруха, все рушится. Но Господь создает церкви, открываются новые. Господь приводит новых людей. Это чудо, это может сделать только Он. Наш Господь Бог Иисус Христос. Мы так благодарны Ему за Его помощь. Мы так благодарны Ему за то, что Он собрал нас всех вместе. Мы можем служить, мы можем открывать новые церкви, прославлять нашего Бога, помогать людям. Спасибо Господу за это доверие, которое Он дал нам, за то, что Он доверил нам людей, за то, что в это тяжелое время мы все-таки можем быть светом для тех, Кому сейчас тяжело и страшно. Спасибо тебе, Господь, за то, что ты благословляешь нас. За то, что слава. ты любишь нас, Господь. И мы верим, что придет победа. Победа придет с тобой, наш Бог. И мы надеемся, что это придет как можно скорее. Слава тебе, Господь. Аминь. Аминь. Вы почуяли? Парамонка, дружеская. Аминь. Мы постоянно намагаемся в украинском языке, но, как выходит, ну, я же обещал, что раз в неделю я буду разговаривать в украинском языке, но на эту неделю я уже разговаривал на украинской языке, а сейчас, видите, вот и слышите, как, как получается, так и получается. Но брат Анатолий только украинский будет разговаривать, он целенаправлен. Но справа правой стороны также Ильдар, церковь Скар, также недалеко от Чугуева. И мы родим, что там церковь открыта. Вот уже год, как церковь открылась во время войны. Если не ошибаюсь, мы уже больше 10 человек там покрестили, новых людей. Мы родим, что Божия церковь укореняется, распространяет свои пределы. Ильдар, расскажи свои переживания и также свои пожелания для тех, кто сами в эфире, и позже будут подключаться к этому эфиру. И я благодарю Бога. Благодарю моих братьев, благодарю старшего епископа Ильи Петровича, что вот так вот наши судьбы склеились. И как бы Господь на Исхаре открыл церковь. Слава Иисусу. Живого Бога. Аминь. Мы действительно очень долго молились, много молились, и люди до нас, я думаю, наверное, там не один десяток лет молились, чтобы на Исхари была живая церковь, именно живого Бога. И ну, действительно, во время войны так все и получилось. И слава Богу, что Бог э, творит чудеса на Исхаре, что люди очень многие жаждут, ищут Бога, приходят и помогают, чтобы церковь развивалась. И я благодарен тем братьям, сестрам, которые э, как бы вместе со мной мы трудимся на Ниве Божьей, стараемся делать все для того, чтобы на Исхаре люди больше слышали о Боге, чтобы они видели, как Господь через нас трудится, чтобы они еще больше как бы открывали свои сердца для Господа. И вот уже, как Илья Петрович сказал, что где-то 10 человек, наверное, приблизительно 10 или больше, чуть-чуть, я уже точно не помню, покрестились и мы не останавливаемся на это, но, но стараемся еще больше и больше как бы людям объяснять, что это необходимо. Необходимо принять водное крещение. Слава водное, и стать членами полноценными церкви, Слава чтобы Господи. они также могли трудиться на ниве Божьей. Я благодарю Бога Слава за то, Господи. что Он не прошел мимо, за то, что Он презрел на Исхар, за то, что на Исхаре такая церковь, и она растет умножается и горит для Бога и будет гореть я верю во имя Иисуса Христа. Аминь, аминь. А а а Друзья, мы, мы родим. у нас свято, свято, Бог, а мы находимся здесь на этой земле и мы кажем вот святая украинская земля, Бог благословит. Вот мы находимся в доме молитвы, как а я уже сказал, что брат Анатолий и, и родим, что он будет, мы мы разом мы разом, что мы думаем, что мы не будем разом, но Бог дозволил, Бог милый да, нас. Да. и Мы, вот одну вещь, которую да, я, я хотел, я хотел сказать, вот вопрос оккупации, как вы себя чувствуете в оккупации, и вопрос да. уже в деоккупации, что вы да. же э, на свободной украинской да. земле, да. подавленность, которая у вас была в оккупации, и радость, которая у вас уже свободу України Кажіть, будь ласка. 22 числа, коли ми зайшли сюди, це як сарана залетіла на нашу землю. До сі два цару два да, і це як сарана, яка залетіла сюда і все пожирала на цьому місті. Село зразу воно поникло, упало mm -hmm. і переживання, страхи були в людей. І, звісно, до молитви зразу він опустів тут, все почало сипатися. Бур'янами заростати. От парк тут рядиш. Він mm -hmm. весь бур'яном заріс село. Воно повністю як виборло, можна так сказати. Люди почали тікати, виїжджати всі з села. І не, не просто було йти за Христом. Не просто було служити Господу. Як я сказав, що воно все почало. Посипатися, падати і що дух людей почав угасати, того, що ці люди, які сюди зайшли, вони ж не просто зайшли з любов'ю, з добром, вони зайшли з великим злом сюда і. Наше село, як скажемо, здорова не грабила трядом ту та mm -hmm. полкілометра наша села, і тільки закінчується зразу. Всього міста полкілометра там дачі були, там все винесли. Що можна, все Все yeah, підряд, до всі дачі вони yeah, опустошили yeah. і там все пусто було. Школьный автобус забрали, скору забрали. И вот ну, такое положение было не очень не доброе. Мы продолжали верить, Мы что Господь... забрали да, и, да, и отвезли да, в Россию. Не вернули больше, да? Вы знаете, да. если да. что-то где-то свернулось, то, вернулось, то он уже вернулось. Не в хорошем да, состоянии, но в таком состоянии было. И конечно были такие люди, которые ну, которым угрожали и били было. Но они же как-никак, вот я говорю, друзья, для тех, кто еще обвиняет нас здесь в Украине, что мы виноваты, что на нас напали русские, они пришли освобождать нас. Ну как освобождать? Забирать автобус, забирать машины, обкрадывать наши дома, убивать детей, да, разрушать вот, дома. В соседнем Масали именно маленьких детей получилось, они хотели выезжать, и они очень пустили, и маленькая дитина загинула прямо в машине. Це було дуже тяжке для нас справ'я. Для всіх було тяжко. Ми собиралися, як я сказав, тут не реально було збиратися, тому що це угроза була, можна було прийти, але це угроза була для людей, щоб їх не зібрати. Ми зібралися збиралися в сусідньому селі, туди їздили я на велосипеді їздив, там, збиралися, в мене в домі збиралися. більше, як так сказати, тайно від цих тай. людей. Тому що Їхня ідеологія, вона не на те, щоб созідалося суспільство, а навпаки. А Бог він вже созідає, слово вже созідає. А вони Іван для воно ж то за що, що всякий взявши меч він погибне одну ча, всякий переступивши межу, він вже підпаде під прокляття. І це для них звісно, ново неприємно чути такі речі. Тому що, якщо ти нарушив, якщо ти взяв меч, ти ж будеш пожинати. Ну і дякуючи Господу за те, що коли прийшли наші звільнення, прийшло, то зразу ж і прийшла і радість до людей. Слава дякуючи Слава. церквям, усім церквям, і звісно, дякуючи об'єднанню. Церкві сякатвіється, дякуючи вам, що сюди приїжджали зразу. Гуманітарні допомоги. Це продуктові набори. Це допомога також буржуйками, які люди колиш попетиніші були. Сюди приходили ці буржуйки, одіяла прику привозили. І дітські служіння почали проводити, інші церкви, влад Калін певна да, сюди да, заїхав. Дякую тобі, Влад, якщо сейчас дивишся команді церкви, дякую, да, дякую, да. Насті, яка сюди приїжджала. Також е, вона приїжджала. Настя старі, да, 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 да. Да. Дякую, також приїжджали, ми проводили тут служіння, проводили. Зразу почали проповідувати слово. Слава. Зразу відкрилися двері, проповіді, ніхто да. вже вже не, не боялися. А вже все село могло прийти додому, молити но и получить поддержку, продуктовые наборы, слово Божье получить, и это было вдохновение для нас. Поддержка с головы была, что мы извільнялись от оккупанта. Ну, да. ну и прямо, прямо вот сейчас, друзья, у нас дверь открыта здесь, да, да. мы здесь молились так громко, пели так громко, проводили служение, ничего не боимся. А -а -а. А -а -а. То есть вот кто еще говорит о русском мире, то есть при русском мире. Наш пастор находился здесь, боялись, не то, что знаете, проводить служение, заходить сюда, да, не, не сюда, не, не сюда. то, что полиция, не приходили сюда. Не а нельзя, мы не сейчас знать. здесь поем, молимся и каждому дуже скоро будет у нас перемога. И будь ласка, молиться за это. Пастор Игорь, расскажите, пожалуйста, вы ваши переживания, находясь в великом руке. Я присоединяюсь к Анатолию не очень, конечно, хорошо, когда ты становишься чужим на той улице, где ты был, там, там ходить нельзя, оказывается, блок-пол стоит, надо идти вокруг, а там с автоматом стоят, смотрят на тебя не, не очень дружелюбно. Но, слава Богу, Бог сохранил. Единственное, еще могу добавить к Анатолию, что была некая изоляция. нету связи, нету денег. То есть они как бы есть на карточке, но в mm -hmm. наличии их нема. И негде не от, ну, как бы обналичить их. Негде позвонить братьям. Я даже не помню, звонил я Петровичу один, один раз, один раз один два, два. раза. Да. Слава Богу, нашли люди, места, где можно было откуда позвонить. Это где-то на возвышенностях. Интернет был. Нужно было ехать за 25 километров. В выходить на гору и там как-то переводить деньги другим людям, которые тебе потом выдавали наличные. Это был такой единственный способ как-то выжить. К тому же в нашей церкви жили русские военные, и я, естественно, туда не мог прийти. После их освобождения я пришел, заметил, вот такие лавочки деревянные нет, их сожгли, они да? сожгли, да. Крест остался целый, точно такой же, не поднялась рука. Я думал, Евангелия тоже сожгли. Нет, коробок с Евангелиями тоже они не смогли, не поднялась, наверное, рука сжечь. Mm -hmm. То есть все-таки что-то вот... Да, Страх какой-то. Да, какой да, да, да. И слава Богу, все это закончилось. Илья Петрович говорит, я какой-то испуганный был там после оккупации. Нет, это не испуг, это просто, знаете, вот такой ступор, может, все это да. закончилось, да, я пришла свобода, я не знал, что с ней делать. Да, да. Что дальше да. делать? Церкви нету, людей нету, да, как собираться, да. где да. тут церковь да. у нас? Церковь вся выехала, никого не осталось. Олег Петрович тогда сказал, не переживай, один, я говорю, один остался, Олег Петрович говорит, не переживай, один прогонит тысячу. И да. Еще и подумал, ну, какая вера у нас, у нас, у нас, у нас слава Богу, вдох, вдохнул жизнь в Бурлук. Да, у нас 10 человек приняло водное крещение. А, вот, да. это, То это есть до, до, до оккупации такого чуда не было? Не было есть, да. Чтобы вы понимали, за существование Великого Бурлука, сколько людей не покрестились, как вот во время войны покрестились. Так да, это да, чудо. Богу, да. К сожалению, сейчас немного там неспокойно, то шахиды, то ракеты, но все равно мы собираемся, слава Богу, Бог хранит. У моего дома шесть ракет было да, за да, это да. время, окна выбиты, двери, но, как видите, я до сих пор жив, слава, слава Богу. Слава Богу! Богу. Слава. Слава. Аминь, аминь. аминь! Слава Богу! Вся слава нашему Господу! Поэтому, друзья, нужно поддержать молитву. Я буквально через пару минут пастор Максим, он ответственен за Чугуевский регион, он будет молиться, чтобы вы также поддержали, но церковь в Великом Руке, к сожалению, мы не можем проводить служение в молитвенном доме, потому что постоянно прилет пастор Игорь и вся команда, которая там, проводит по домам служение. Поэтому поддержите молитву, чтобы скорее закончилось это безобразие, чтобы мы могли проводить служение, потому что мы планировали строить хороший молитвенный дом вот в прошлый год, еще хотели начинать строительство. Но так прилету мы сейчас не можем. Молитесь, будь ласка. Может, ты еще хотел попросить, чтобы… Да, нужно молиться. Молитвенная поддержка – она очень нужна. Могу вам сказать, что в оккупации Бог просто иногда на молитвы отвечал буквально на следующий день. Слава Иисусу! У нас, у моих друзей был человек, который был в АТО. Для оккупантов, конечно, они искали таких людей. И вот буквально перед самым освобождением они его все-таки нашли, схватили. Да, жена его, естественно, в шоке была, переживала. Это мои друзья, я тоже был вечером. Мы молились, молились, чтобы Бог сохранил. Да, сохранил, ну я не знал, как бы о чем даже молиться. То ли сохранил, то ли отпустил, ну молились, чтобы он остался живой. Слава Прошел слава. ровно даже день. Я в обед на следующий день прихожу. Все такие веселые говорят, посмотри, кто сидит. Я его зовут, <зовы> зову, к примеру, ну, Дима там, да, э, вот он сидит, правда, продавцы под глазом, но живой. Говорит, слава. Слава да? слава. Его из тюрьмы выпустили, не снимая наручников. Говорит, Вали и говорит, моли отсюда. И он полного рода побежал. Это а. был ответ на молитву. А. Слава а. Богу. Слава Иисусу. Слава Иисусу. Пастор Максим, а. продолжай молиться, и мы будем поддержать тебя в молитве, чтобы многие хоть с пингалами, но чтобы вышли из оккупации, вышли из плена, и чтобы мы святкували в пороговый раз. А. Ну, я же с вашего голоса буду по традиции Аму я звав, казав, приїжджати к нам служити на хайші, бо а. у нас настільки тут е, проїзд такі чудеса, росту церкви, що нам не вистачає рук. Так, тому так. ми от, записуємо ми вас, е, зовемо, приглашаємо, приїжджайте. Чугую Харків – це Україна. Амінь, а, Амінь. І ми дуже раді, що Господь е, тут е, творить такі дива, а, тому. не стесняйтесь, хай вас Бог благословит. Да, да. тех, кто, да, мы их, а возвращайтесь, мы вас дуже любим, мы чекаем, ценим. ценим, да. Нам дуже-дуже не вистачає сегодня рук, э, тому чекаем вас. Аминь. Дорогой Отец Божий, а мы благодарны Тебе, Господь, за то, что Ты сохранил, Господь, я землю. Я Господь, я Господь, я о, и сегодня на украинская земля, Господь, где проходят украинский служения, Господь, спасается украинские люди. А Гос, а, ль, Гос, аллай, мы настолько фарвард. тебе благодарны Господь, за это Господь. мы благодарны тебе за то что ты Господь Боже расширяешь при за то что спасаются люди Господь за то что люди находят тебя Господь Аминь. мы так благодарны Тебе за это Аминь. за то что ты не оставляешь Вала людей Господь. За, за то, весь, Господь за то что Ты благословляешь здесь Господь за то что Ты витаешь, Господь Боже так благодарен Тебе за это просим Тебя, чтобы Ты, Господь, и дальше совершал свою да. великую работу, Господь, и высылал делателей, Господь, во имя Иисуса, землю, во имя Иисуса Христа. Аминь. А а а а Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца, Таитание Святого Духа, хай будет с нами. Аминь.